Привет, Арми! Пластические операции участников группы BTS — это, пожалуй, одна из самых жарких, спорных и обсуждаемых тем во всей индустрии K-pop. Мировые музыкальные рекорды, миллионные стадионы, обложки глянцевых журналов и звания самых красивых мужчин планеты — все это заставляет людей буквально под микроскопом рассматривать каждое фото и видео семерых парней из Сеула. С одной стороны, многомиллионная армия фанатов, известная как ARMY, готова яростно защищать натуральность своих кумиров, утверждая, что их красота — это исключительно подарок природы, результат взросления и магия корейского макияжа. С другой стороны, профессиональные пластические хирурги, как в самой Южной Корее, так и на Западе, регулярно выпускают подробные аналитические разборы, указывая на тончайшие, практически ювелирные следы медицинского вмешательства. Чтобы понять истину, нужно отбросить фанатский восторг и слепую критику и посмотреть на факты. Важно понимать контекст Южной Кореи. Эта страна официально признана мировой столицей пластической хирургии. Здесь изменение внешности не считается чем-то постыдным или запретным. Напротив, сделать операцию на двойное веко или скорректировать форму носа к окончанию школы – это абсолютно обычный подарок от родителей, инструмент для успешной карьеры и признак заботы о себе. Для айдолов, чьи лица продают альбомы и рекламные контракты, идеальная внешность – это часть их работы. Сегодня мы проведем самый масштабный, детальный и объективный разбор внешности всех участников BTS от момента их дебюта в 2013 году до сегодняшнего дня, опираясь на анатомию, законы взросления и мнения независимых экспертов, чтобы наконец узнать, где заканчивается генетика и начинается скальпель мастера. Начнем наш детальный анализ с лидера группы, человека, который держит на своих плечах весь этот мировой феномен, с Ким Намджуна, известного как RM. Его случай уникален для корейской индустрии, поскольку он один из очень немногих артистов высшего эшелона, чья пластическая операция подтверждена официально на уровне его агентства Big Hit. В начале 2018 года представители компании открыто заявили, что Намджун перенес хирургическое вмешательство. Однако, вопреки ожиданиям хейтеров, это была не эстетическая пластика ради красоты, а септопластика – медицинская операция по исправлению искривленной носовой перегородки. Из-за врожденного дефекта артист испытывал серьезные проблемы с дыханием и не мог нормально спать, что для вокалиста и рэпера с безумным графиком работы было критично. Но если мы обратимся к мнению пластических хирургов и детально сравним фотографии Намджуна в школьные годы, в период жесткого хип-хоп дебюта группы и сейчас, мы заметим интересные нюансы. Проведение септопластики технически позволяет хирургу одновременно провести и легкую косметическую коррекцию носа, если пациент этого желает. Если посмотреть на ранние снимки Намджуна, его нос имел чуть более широкие крылья и слегка опущенный кончик. Сегодня же его нос выглядит невероятно ровным, аккуратным и гармоничным. Изменилось ли что-то еще в его лице? Эксперты сходятся во мнении, что структура черепа, форма подбородка и его знаменитые глаза остались нетронутыми. У Намджуна классическое азиатское моновеко, то есть отсутствие складки на верхнем веке. Он не стал делать популярную в Корее блефаропластику, сохранив свой мужественный, пронзительный взгляд. Его лицо – прекрасный пример того, как медицинская необходимость была аккуратно совмещена с легким эстетическим улучшением, не нарушившим его природную харизму и уникальные черты. Теперь перейдем к человеку, чье имя буквально ассоциируется с идеальной внешностью – Ким Сок Джину, которого весь мир знает как всемирного красавчика. Джин – уникальный феномен в индустрии. Пластические хирурги из разных стран мира неоднократно брали его фотографии для анализа симметрии лица и пришли к поразительному выводу. Пропорции лица Джина идеально соответствуют правилу золотого сечения. Его лицо настолько симметрично и правильно с точки зрения классической анатомии, что его называют эталоном. Но делал ли он хоть что-то, чтобы достичь этого идеала? Чтобы ответить на этот вопрос, достаточно взглянуть на его детские фотографии и снимки из подросткового альбома, которые давно утекли в сеть. Нам открывается удивительная картина. 13-летний, 15-летний Сок Джин выглядит точно так же, как и 30-летний артист на красной дорожке в Грэмми. У него та же идеальная овальная форма лица с четко очерченной, но мягкой челюстью, те же невероятно пухлые от природы губы, которые многие корейские подростки пытаются сымитировать с помощью филлеров, и абсолютно та же форма носа.
Единственное, что кардинально изменилось во внешности Джина, это его прическа, стиль одежды, качество кожи благодаря дорогому профессиональному уходу и, конечно же, уверенность в себе. В Корее существует тип внешности, который называют актерским лицом. Это благородные, классические черты, которые не требуют вмешательства хирургов, потому что их невозможно сделать лучше, не испортив природный баланс. Джин – это стопроцентный подарок генетики, живое доказательство того, что абсолютная симметрия и красота могут существовать без единого надреза. Следующий участник, чье лицо заслуживает пристального внимания, это Мин Юнги или рэпер Шуга. Его внешность часто называют кошачьей из-за специфического разреза глаз и мягких черт лица. Юнги – еще один кандидат на звание абсолютно натурального мембера группы. Если мы проследим всю его жизнь по фотографиям, начиная с младенчества, школьных лет в Тэгу, когда он еще и не думал о мировой славе, и заканчивая его сольными турами, мы не найдем никаких анатомических скачков во внешности. Его глаза – это чистокровное азиатское монолитное веко. В кей-поп-индустрии айдолов часто мягко подталкивают к созданию хотя бы едва заметной складки, чтобы сделать взгляд более открытым и западным. Но Юнги сохранил свою аутентичность. Его нос имеет естественную, слегка округлую форму на кончике, которая не менялась с детства. Овал лица Юнги также остался прежним. Единственный период, когда фанаты заметили изменения, это эра его сольных камбэков, когда его лицо стало выглядеть более точенным и худым. Однако это объясняется исключительно потерей так называемого детского жира, общим снижением веса во время подготовки к изнурительным турам и профессиональным сценическим контурингам, когда с помощью темных и светлых тональных средств на лице буквально рисуют новые тени. Юнги олицетворяет собой тип корейской красоты, который ценится за свою первозданность и верность своим корням. И хирурги здесь явно остались без работы. Однако, если говорить о спорах, то самым главным эпицентром обсуждений пластики в BTS является Чон Хосок, известный как Джей Хоуп. Его внешность вызывает у экспертов и обывателей полярные мнения, а виной всему его невероятный поразительный нос. У Джей Хоупа исключительно прямая высокая переносица и идеально четкий точенный кончик носа. В восточно-азиатской популяции такая анатомия встречается крайне редко, из-за чего профиль Хосока выглядит почти по-европейски. Многие корейские пользователи интернета, а также некоторые западные хирурги, глядя на его современные фото, уверенно заявляют: это классическая, дорогая ринопластика с использованием импланта силикона или гортекса для поднятия спинки носа. Но у этой теории есть мощное опровержение. Фанаты группы провели колоссальную работу и нашли фотографии Хосока из его начальной и средней школы, а также снимки, сделанные его сестрой в домашней обстановке задолго до дебюта. На этих кадрах отчетливо видно, что даже в детстве Хосок обладал этой удивительной, непривычной для корейцев формой носа, длинной, с высокой переносицей. Его родная мать обладает точно таким же профилем, что доказывает доминантную генетическую линию. Тем не менее, специалисты в области эстетической медицины отмечают, что даже если кости и хрящи носа Хосока родные, он, скорее всего, прибегает к возможностям современной безоперационной косметологии. Для поддержания такой идеальной формы и гладкости кожи на переносице могут использоваться деликатные инъекции гиалуроновой кислоты, филлеры, которые сглаживают микронеровности и делают профиль безупречным под студийным светом. Также нельзя отрицать, что у Хосока со времен дебюта изменилась форма улыбки и положение челюсти, но это результат долгого ношения брекет-систем и качественного стоматологического лечения, которое способно кардинально изменить нижнюю треть лица, сделав подбородок более аккуратным, а профиль гармоничным. Мы переходим к Пак Чимину, парню, чья трансформация со времен дебюта до сегодняшнего дня кажется одной из самых радикальных в группе, что порождает массу слухов о пластике. Когда Чимин впервые появился на экранах в 2013 году, он запомнился всем как невероятно милый подросток с пухлыми щечками, круглым лицом и очаровательной детской припухлостью. Сегодня же Чимин – это икона андрогинной, утонченной красоты с острыми, как бритва, скулами, точенной челюстью и невероятно изящными чертами лица. Была ли здесь замешана пластическая хирургия?
Если мы детально разберем структуру его лица, то поймем, что радикальных костных изменений не происходило. Операции по уменьшению челюсти или скуловых костей, известные как контурная пластика лица, оставляют очень специфические следы. Меняется угол наклона челюстей. У Чимина этот угол остался прежним. Весь секрет его феноменального преображения кроется в колоссальной, порой пугающей потере веса. Чимин сам открыто признавался в интервью, что во время эры клипа Blood, Sweat and Tears он сидел на экстремальной диете, питаясь всего один раз в день в течение долгого времени, чтобы избавиться от детских щек. Когда уходит подкожно-жировая клетчатка, лицо человека меняется до неузнаваемости, проступают скрытые до этого скулы, подбородок становится визуально длиннее и острее. Что касается его глаз и носа, то здесь хирурги видят исключительно работу косметологов. Глаза Чимина сохранили свое уникальное строение с легким нависанием века, а нос приобрел большую четкость благодаря безоперационным методикам. Косметологи предполагают, что Чимин мог прибегать к инъекциям липолитиков в область щек для расщепления жировых отложений, а также к введению филлеров в подбородок, чтобы сделать лицо более вытянутым в соответствии с корейскими стандартами красоты, требующими идеальную V-образную форму лица. Теперь обратим наш взор на Ким Тэ-хёна, выступающего под псевдонимом V. Этот человек регулярно выигрывает международные голосования, получая титулы самого красивого мужчины мира, опережая голливудских актеров и топ-моделей. Его лицо часто называют шедевром компьютерной графики, настолько оно нереалистично красиво. Естественно, такой статус порождает тонны подозрений в пластике. Но Тэ-хён – это, пожалуй, самый страшный кошмар для пластических хирургов, потому что его лицо абсолютно 100% натурально, и повторить его с помощью операций практически невозможно. Самое главное доказательство естественности Тэ-хёна – это его глаза. Если вы посмотрите на него внимательно, то заметите удивительную и редкую асимметрию. Один его глаз имеет четко выраженное глубокое двойное веко, в то время как второй глаз – это чистое азиатское моновеко. Если бы Тэ-хён делал блефаропластику, ни один хирург в мире не оставил бы глаза разными. Их бы обязательно привели к единому стандарту симметрии. Эта уникальная особенность взгляда делает его лицо живым и магнетическим. Нос Тэ-хёна – это еще один повод для восхищения. У него высокая переносица и идеально прямой профиль. Но если присмотреться, на спинке носа есть едва заметная крошечная природная горбинка. В современной корейской пластике принято делать носы абсолютно гладкими и слегка курносыми. Наличие этой микродеформации хряща четко указывает на то, что нож хирурга никогда не касался его носа. Его лицо – это триумф природной генетики. И, наконец, мы подошли к самому младшему участнику группы – золотому Макне – Чон Чонгуку. Его случай самый интересный для анализа, потому что Чонгук пришел в агентство совсем ребенком и дебютировал, когда ему было всего 15 лет. Миллионы людей по всему миру наблюдали за его взрослением в режиме реального времени, буквально по дням и месяцам. Именно из-за этого любые, даже самые минимальные изменения в его внешности сразу становились заметны внимательным зрителям. Если мы сравним фотографии Чонгука в возрасте 15-16 лет и его снимки в период сольной карьеры, когда ему исполнилось 26, независимые пластические хирурги отметят две ключевые зоны, которые подверглись очень деликатной ювелирной коррекции. Первая зона – это его глаза. В юности у Чонгука было естественное двойное веко, но складка была довольно мягкой, тонкой и иногда исчезала в зависимости от отеков или усталости. На более поздних фотографиях и видеозаписях видно, что линия двойного века стала более стабильной, четкой и слегка приподнялась, сделав взгляд более открытым и круглым. Эксперты предполагают, что Чонгук мог пройти через процедуру неразреда блефаропластики. Это метод, при котором складка века формируется и фиксируется с помощью специальных медицинских нитей через крошечные проколы. Такая операция не оставляет шрамов, имеет минимальный период реабилитации и выглядит абсолютно естественно. Вторая зона, вызывающая дискуссии, это его нос. В подростковом возрасте нос Чонгука имел более округлый мясистый кончик и чуть более широкие крылья, что придавало ему милый детский вид. Сейчас его нос выглядит заметно более собранным, узким и структурированным. Хирурги допускают, что имела место мягкая ринопластика, направленная исключительно на сужение крыльев носа и деликатное уменьшение объема кончика, без изменения высоты самой переносицы.
Изменения были выполнены настолько профессионально и аккуратно, что Чонгук полностью сохранил свое родное лицо, индивидуальность и узнаваемую мимику, но его черты стали более взрослыми, благородными и фотогеничными. Подводя итог нашему масштабному анализу, можно с уверенностью сказать, что феноменальный успех и визуальная привлекательность участников BTS – это не результат тотальной пластики, которая перекраивает людей до неузнаваемости, как это иногда случается в шоу-бизнесе. Южная Корея действительно обладает передовыми технологиями в медицине, и глупо отрицать, что участники группы мирового уровня пользуются всеми благами этих достижений. Но в случае с BTS мы видим потрясающий баланс. Джин и Ви – это абсолютные самородки, чья красота создана природой и не требует улучшений. RM, Suga и J-Hope сохранили свои уникальные черты, пройдя либо через медицинские процедуры, либо поддерживая внешность с помощью достижений косметологии и стоматологии. Чимин продемонстрировал невероятную силу воли, изменив свое лицо через жесткий контроль веса и уход, а деликатные штрихи во внешности Чонгука лишь подчеркнули его переход из статуса милого мальчика в статус мирового секс-символа. Главный секрет привлекательности BTS кроется гораздо глубже, чем форма их носа или разрез глаз. Это их невероятная харизма, колоссальный ежедневный труд, многочасовые тренировки, безупречный стиль, внутренняя уверенность и та сумасшедшая энергетика, которую они отдают своей музыке и своим фанатам по всему миру. Пластика может временно изменить форму лица, но она никогда не сможет создать ту искру и талант, которые заставляют миллионы сердец биться в унисон. Интересно узнать, чья трансформация из участников BTS показалась вам наиболее гармоничной, а чьи изменения удивили больше всего. Расскажите в комментариях, как вы относитесь к использованию пластической хирургии и косметологии айдолами, и какого мембера вы считаете обладателем самой идеальной внешности от природы. Также напишите разбор внешности, какой кей-поп группы вы хотите увидеть в следующем большом видео, чтобы мы провели такое же честное и детальное расследование.